Вы будете в шоке, если узнаете то, что находят в капсулах времени, которые нам оставляют люди из прошлого. Пугающие заключения психиатров прошлого, послания предвестника, почерневшие пальцы людей. Что только не кладут в подобные посылки. В этом видео я расскажу вам о самых мистических и таинственных капсулах времени, которые были вскрыты. А еще вы узнаете шокирующую информацию, которая может полностью изменить ваше представление о детской сказке «Питер Пен». Приятного просмотра! Известный факт: еще в прошлом столетии медицина была достаточно плохо развита. Многие психологические заболевания лечили самыми страшными способами, которые только существовали. Например, психиатры прошлого активно развивали электросудорожную терапию. Они считали, что за этой технологией стоит будущее. Что это за терапия такая? Это метод воздействия на мозг при помощи специальных электрических токов, которые вызывают искусственный шок. По сути, часть нервных клеток мозга просто отмирает. Благодаря этому пропадали симптомы некоторых заболеваний, однако очень сильно страдало общее состояние больного. Используют ли этот метод сейчас? Конечно, нет. Позже было доказано то, что применение электросудорожной терапии очень сильно вредит здоровью, из-за этого от нее отказались. Но сегодня я бы хотел рассказать не про медицинские факты, а про то, какие послания нам оставили из прошлого. Так вот, в 2015 году на территории бывшей заброшенной психбольницы в Америке строители наткнулись на оставленную психиатрами прошлого века капсулу времени. Внутри нее оказались киноленты, которые были записаны врачами тех годов. На черно-белых кадрах были рассуждения двух врачей. Они размышляли над тем, что будет в будущем с электросудорожной терапией. Врачи считали то, что при помощи этой технологии можно будет легко вылечить психоз. Но сейчас стало понятно то, что эта терапия очень опасна. У современных врачей упоминание этого метода вызывает лишь нервную дрожь. Следующая капсула времени имеет не такое страшное содержимое, как в предыдущем случае. В ней весьма безобидные послания, которые оставили посетители одного популярного в прошлом столетии клуба. Правда, то, как выглядел корпус самой капсулы, очень сильно пугает. Нашедшие ее даже вызвали полицию. Корпус для этой капсулы времени был выбран весьма неоднозначным. Он был выполнен в форме авиационной бомбы. Владелец того клуба признался, что он купил этот муляж в одном из магазинов военных товаров. Целых 3 недели в корпус складывали послания в будущее, а после бомбу просто закопали перед входом в заведение. Мне страшно представить, что почувствовали люди, которые откопали снаряд Второй мировой войны посреди туристического города. Однако безобидная шутка навела огромный шум. Для извлечения опасной находки приехала полиция, спецназ и даже военные со спасателями. Но когда вскрылась правда, что это муляж, все глубоко выдохнули. Интересно, насколько сильно перепугались местные жители. Владелец клуба сказал, что это была самая обычная шутка. Он со своими работниками не хотел никого напугать и не предполагал такого исхода. Да и вообще про эту капсулу времени они очень быстро забыли. Но лично я удивлен другому факту. За столь опасную шутку мужчине абсолютно ничего не было. Один из пользователей форума Reddit поделился своей странной находкой. В 2016 году на своем заднем дворе он откопал подозрительный предмет, который был похож на обычную металлическую банку. Выглядела она достаточно потрепанной. И тогда он посчитал, что это может быть кладом. Мужчина уже начал мечтать о том, как внутри могут быть деньги, запрещенные вещества, ну или самые обычные послания от людей, которые жили раньше. Но он очень сильно ошибался и довольно сильно испугался, когда вскрыл капсулу. Внутри не оказалось никаких посланий и кладов, лишь очень странная, жидкая и липкая субстанция. Они имели сладкий запах, а внутри нее плавала фотография, на которой была изображена молодая пара людей. И это очень сильно напугало его. Он подумал, что эта капсула – проклятие, которое наложили на людей на фото. Сам пользователь поделился тем, что он живет в Коста-Рике. Эта страна расположена в Латинской Америке, а на этом континенте у жителей есть своя особенная вера.
Люди считают, что в мире существует особая форма магии, для которой используются обычные природные элементы, к примеру, землю или воду. Из-за этого пользователь подумал, что находка имеет магическое происхождение. Мужчина снимал этот дом, поэтому он пригласил своего хозяина, чтобы разобраться, что это за капсула. Тот сообщил, что женщина, которая была на фотографии, жила в этом доме около 15 лет тому назад. Хозяин сразу же предположил, что это на самом деле проклятие. На пару наложили порчу недоброжелатели. Тогда они вместе решили, что странную находку нужно срочно сжечь. Правда, другие пользователи Reddit комментировали, что это может быть совсем не порча или проклятие. Сладкая субстанция напоминала мед, и, возможно, это он и был, судя по сладкому запаху содержимого. Как известно, в Латинской Америке он используется для специального ритуала благословения с целью подсластить жизнь людям, изображенным на фотографии. Так что, возможно, наш герой сам навел порчу, не желая этого. А дальше я бы хотел рассказать вам одну пугающую историю. Жительница Сиднея нашла в стене своей ванной комнаты под плиткой послание прошлого. Его написал один из прошлых жильцов дома. Письмо и фотографии были спрятаны в пластиковую капсулу. Но больше всего женщину напугала не сама находка, а то, что в ней содержалось. Письмо написал мужчина несколько десятилетий назад. В нем он рассказал детали своей биографии, рассказал о ценах в магазинах и как вообще обстоят дела в мире. В общем, ничего важного и интересного, на первый взгляд. Но то, что содержалось в письме дальше, повергло всех в шок. Этот мужчина буквально предсказал будущее. Он спрогнозировал то, что Китай в будущем станет полудемократическим государством. По его мнению, в будущем эта страна станет одной из самых главных в мировой экономике. И это довольно странно слышать с учетом того, что письмо было из прошлого века, когда Китай занимал далеко не лидирующие позиции в мире. Еще мужчина предсказал самое страшное, что только может быть – войну. Он писал о том, что будет конфликт между Ираком и Афганистаном, а также писатель поделился своими опасениями насчет развивающегося радикализма среди исламистов. Еще тогда он предсказал войну между радикалами и всем современным миром. Он не указывал четкие даты, но достаточно точно описал будущее. Полноценная война закончится лишь тогда, когда обе ее стороны поймут, что продолжать ее не хочет их Бог, писал мужчина. И действительно, радикальные исламисты совершили ряд самых страшных терактов по всему миру. А многие государства начали войну против террористических организаций, которые существовали в то время. В общем, мужчина оказался настоящим предсказателем. Когда эту находку показали журналистам, те решили найти автора. И что удивительно, его все-таки смогли разыскать. Ему на момент публикации статьи, в которой я и нашел информацию об этой находке, был 61 год. И по его словам, они вместе с женой предполагали, когда же найдут это послание. И вместе они считали, что это произойдет ближе к 2020 году, что оказалось правдой. Меня страшно пугает то, с какой точностью этот человек все предсказывал. Может быть, он – это и есть настоящий предвестник. Я также нашел одну очень пугающую статью, где рассказывалось о страшной находке. Капсула времени оказалась в стене бывшего концентрационного лагеря фашистов. В 2009 году проводились работы по сносу старых зданий. Тогда-то и нашли это послание. Стеклянная бутылка была замурована в стену во время Второй мировой войны. Само здание в те далекие ужасные года использовалось в качестве складов. Внутри бутылки была записка. Ее изготовили заключенные, используя мешок из-под цемента и карандаш. В послании сообщаются имена и фамилии 7 человек. Помимо этого, указаны их личные номера и само место – концлагерь Аушвиц-Биркенау. В письме также была пугающая фраза «Все в возрасте от 18 до 20 лет». Почему эта капсула времени такая пугающая, об этом вам расскажет история. Как известно, этот концентрационный лагерь был самым крупным среди всех других, и предполагается, что в нем погибли миллионы людей. Точных цифр, к сожалению, нет, так как перед тем, как покинуть эти стены, фашисты уничтожили все записи и документацию. Но исходя из данных других подобных лагерей, люди, попавшие туда, были обречены.
Их убивали при помощи газа в специальных камерах. Некоторые не выдерживали рабского труда и погибали от голода. Над многими также ставили ужасающие эксперименты. Потому-то эта находка так пугает, ведь люди, которые ее писали, были обречены на смерть. Но лично меня больше беспокоит другая находка. В 2016 году во время строительных работ в одной из школ, которая расположилась в штате Нью-Мексико, обнаружили капсулу времени. Ее заложили туда в далеком 1968 году. Представляла она из себя обычную стеклянную бутылку, в которую сложили письма учащихся младших классов. Я также отмечу, что подобное практикуется во многих школах. Дети могут поразмышлять, что ждет их в будущем, а после поностальгировать о прошлом, когда капсулу вскроют. Когда я учился в школе, мы также делали подобные капсулы времени. Так вот, среди писем, в которых ученики мечтали о летающих машинах, роботах и бесконечных богатствах, нашлась очень страшная записка. Написал ее некий мальчик по имени Грег Ли Янгмен. Правда, есть одно большое «но». Никаких сведений об этом человеке никто не нашел. Но куда страшнее то, что было в самом тексте. «Я мертв. Я хожу в школу Монтгомери. Это старое название школы. Я родился в 1900 году, но теперь я мертв. Мое любимое занятие – пугать полицию. Я играю на гитаре. Это доска со струнами, если вы не знаете. Мне 10 лет. Увидимся позже. Дикари», говорится в письме. Возможно, это была самая обычная шутка школьников. Правда, я не могу представить, чтобы младшеклассники, которым от силы 7-10 лет, могли бы придумать и написать такую историю. История об этой находке быстро разлетелась в местных газетах, а журналисты пытались отыскать знакомых загадочного мальчика. Однако поиски не увенчались успехом. Кто знает, может быть, это был самый настоящий призрак. Одна известная японская компания, которая производит различную электронику, также решила создать свою собственную капсулу времени. Panasonic построили в городе Осака целую капсулу-чайник, которую откроют лишь спустя 5000 лет. Эта посылка в будущее носит название Экспо-70 капсул. По проекту было создано 2 таких контейнера. Первый заполнили слоем газа аргона, чтобы сберечь содержимое, а вторую использовали как контрольную, чтобы проверять содержимое, не вскрывая основную капсулу. Так вот, внутри этих посылок поместили очень пугающий груз. Представьте, вы человек будущего. Наконец-то прошло 5000 лет, и вот-вот откроется таинственное послание из прошлого. А внутри лежали бы семена растений, различные микроорганизмы, куча различных фильмов, а также стеклянные глаза и самые настоящие, почерневшие ногти людей, которые пережили атомную бомбардировку в Хиросиме. Очень страшно такое увидеть, не так ли? Зачем туда поместили именно такой груз, лично мне не ясно. Но, как утверждается в компании, сделано это для того, чтобы люди никогда не забыли ужасающие последствия ядерной бомбардировки, которые произошли в 1945 году. По их предположениям, такая посылка должна предостеречь жителей планеты от возможной ядерной войны. Ну а нам остается только надеяться, чтобы такое никогда не произошло. Друзья, у вас есть возможность попасть в команду Pancake. Если вы владеете навыками видеомонтажа, можете озвучивать ролики на русском и английском языках, или же вы пишете интересные сценарии, мы будем рады с вами поработать. Пишите в нашего телеграм-бота, ссылка в описании. А сейчас пришло время для самой страшной, мистической и пугающей находки. Лично я был в шоке, когда нашел статью об этой капсуле. В 2010 году одна американка нашла в подвале жилого дома сундук. Он выглядел очень старинным, отчего женщина подумала, что внутри могут быть дорогостоящие раритетные вещи. Но она никак не могла предположить, что внутри сундука будет это. Содержимое капсулы поначалу казалось обычным. Стопка газет прямиком из 30-х годов прошлого века, несколько книг о приключении Питера Пэна, карточка члена фан-клуба этой сказки, а еще несколько сувениров по тематике книги. В общем, самый обычный набор фаната произведения. Но дальше женщина нашла пару странных свертков газеты. Их содержимое очень сильно напугало ее.
Это были тела 2 младенцев, которые кто-то забальзамировал и аккуратно завернул в бумагу. Но самое страшное то, что на одной из коробок, которые были в сундуке, было выбито имя, крайне созвучное с именем автора этой замечательной детской книжки. Естественно, подобная находка вызвала огромный резонанс. Газеты и СМИ стали рассказывать об ужасном прошлом автора книги. Мол, писатель убил своих собственных детей и спрятал тела в сундук. Естественно, полиция заинтересовалась этим делом. Она провела ДНК-анализ тел младенцев, чтобы проверить, не являются ли эти дети родственниками автора. Тест показал, что никакого родства нет. Из-за этого происхождение мертвых младенцев до сих пор остается неизвестным. Эту историю тут же подхватили журналисты, они начали проводить свои собственные расследования данного вопроса. И по слухам, кто-то все-таки нашел правду. Примерно 80 лет назад, в то же время, когда и спрятали капсулу, из роддома пропала пара младенцев. Никто их не мог найти, поэтому дело закрыли. О том, что тогда произошло, гадали долгие годы, а после и вовсе забыли. Возможно, это одна из темных историй автора знаменитой книги. А может быть, это просто случайное совпадение. Но в любом случае никто до сих пор не может сказать, что это за мумии и откуда они взялись. А как вы думаете, что это за сундук и кому он принадлежал? Пишите об этом в комментариях. В этом видео я специально для вас нашел самые пугающие находки и капсулы времени, которые были вскрыты людьми. Надеюсь, вам понравился этот ролик. Спасибо за просмотр.